Всем привет! В сегодняшнем нашем видео будем разбираться, что скрипит в передней подвеске. Сам по себе знаю, как это достает. Когда, в особенности, когда не можешь найти этот скрип. Когда басы в твоем автомобиле не способны заглушить этот скрип. Когда едешь и оборачиваются пешеходы. И, конечно, в конечном итоге, когда твоя девушка уже отказывается садиться к тебе в автомобиль, это, наверное, уже точка кипения. Значит, перейдем уже к делу. Значит, что именно может скрипеть в передней подвеске? Как я уже говорил и показывал даже в видео по замене втулок стабилизатора, ссылочка выше, может скрипеть стабилизатор на втулках. То есть, как говорится, скрипят втулки стабилизатора. Раз, два, три, четыре с той стороны. Могут скрипеть как верхние, так и нижние сайлентблоки. И могут скрипеть шаровые опоры. Верхняя, нижняя. Верхняя, нижняя. Значит, втулки амортизатора не помню я, чтоб скрипели, по моему опыту. Но если может там уже убитое все в хлам, то может. Может сам амортизатор сможет скрипеть. Тоже, что я думаю, это когда он уже совсем пустой, но не заметить, что он в таком состоянии невозможно. Машину кидает по всей дороге. Короче, это уже тема другого видео. Значит, рулевые тяги, наконечники рулевых тяг, скрипят у нас редко, так как они менее нагружены. Я же говорю, все может быть, поэтому, может, у кого, если появлялся скрип в наконечниках рулевых тяг, отпишитесь в комментариях. Но, насколько я знаю, даже при полном отсутствии смазки, наконечники рулевых тяг, не скрипят. Просто они доходят до того, что внутри у них увеличивается зазор между сухарем и шаровым пальцем. И они начинают стучать. Это будет у нас, делал я видео по диагностике рулевых тяг, рулевых наконечников, там все расскажу. Значит, как нам точно определить, откуда именно идет этот скрип, чтобы все не разбирать, все подряд не менять. Значит, первое, самое простое. Начнем с сайлентблоков. Можно без ямы все это дело сделать, подлезть под машину, до нижних добраться. До верхних можно из-под крыла, сверху колеса. Значит, у кого есть ВД-40, замачиваем обильно вокруг сайлентблоков. С той и с той стороны заливаем ВД-40, даем постоять. Пробуем ехать или нажимать на месте, у кого как. Так же само делаем и с нижними сайлентблоками. Обливаем их ВД-40. Но желательно сразу облить по одному даже можно. Если вы точно хотите вычислить, по одному. Обливаем, проверяем. Обливаем, проверяем. Замачиваем, проверяем. Если у вас нет ВД-40, возьмите в бутылку воды. То же самое проделайте водой. Замочите, подождите, проверьте. Уже такой случай, если у вас и нету воды, ищите лужу и проедьтесь по луже. Одной стороной, или же наберите из лужи воды, как захотите. То есть смысл понятен, нам надо замочить именно конкретно, чтобы узнать, по одному или же низ, значит низ 2 замочили, вверх 2 замочили. Значит, по сайлентблокам, в общем, все. Также у нас обстоят дела и с втулками стабилизатора. Поэтому тут по луже гонять невыгодно, так как у нас замочится все подряд.
Но лужа нам покажет то, что скрипят у нас открытые части. То есть где-то резинка скрипит или соленблок. С шаровыми опорами лужа может не помочь. Значит, втулки стабилизатора также мы замачиваем, можем залить ВД-40, можем облить водой по одной, пропадает. Значит, это втулка стабилизатора. Значит, переходим к опорам. Опоры у нас скрипят своей, так сказать, характерностью, с особенностью характерной. Значит, если соленблок у нас скрипит, что верхний, что нижний, только при срабатывании подвески, вверх-вниз при нажатии на крыло, при проезде ямок, при работе подвески, сжимании пружины, то шаровая опора у нас может скрипеть и зачастую скрипит также при срабатывании подвески, при сжатии пружины и разжатии. Шаровая опора у нас еще может скрипеть при повороте руля. Вот это отличительная особенность скрипа шаровых опор. То есть, если у нас скрипит при повороте руля и при нажатии, при срабатывании подвески, нажатии вами на крыло и отпускании, это у нас скрипит одна из шаровых опор. Значит, зачастую, как мне попадалось, скрипят верхние шаровые опоры, так как они расположены в таком положении, что смазка в пыльнике опускается вниз пыльника, и верхняя часть, шар, у нас со временем не мажется. При его работе смазка выкидывается вниз. То есть вот такая хрень у нас происходит, как говорится. Нижняя опора у нас же находится в таком положении, что смазка постоянно как бы поддавливает сверху на шар вниз. Ну и как бы она лучше смазывается. Значит, как нам проверить верхнюю опору, да и нижнюю тоже? Возьмите обычный медицинский шприц с иголкой. Конечно, чем больше диаметр иголки будет, тем лучше у нас будет проникновение содержимого шприца под пыльник опоры. То есть мы берем шприц, набираем масло тормозной жидкости. Для проверки нам сойдет и тормозная жидкость, так как она более жидкая, более текучая. И также она обладает смазывающими действиями, то мы можем набрать тормозной жидкости, пробить иголкой резиновый пыльник опоры и смело туда зашприцевать, ну, на ваше усмотрение, на усмотрение, в каком состоянии ваш пыльник. Можно шприцануть туда пол шприца, у кого сколько влезет. Значит, и пробуем, опять же, в ходу, что у нас покажет. Пропадет скрип, значит, это у нас верхняя шаровая опора. С нижней шаровой опорой у нас больше вариантов, так как мы можем, как показывал я уже в видео про шаровые опоры, разрезал, показывал вам, что внутри. Значит, мы можем выкрутить эту пробку, вкрутить масленку и обычным шприцом для смазки шприцануть нижнюю опору шаровую. Если скрип пропал, то также у нас, значит, скрипела нижняя шаровая опора. Также мы можем шприцом такое же самое проделать обычным шприцом медицинским. Также пробить пыльник и вдавить туда инъекцию масла, инъекцию тормозной жидкости. У кого что есть, кто что захочет вдавливать. Таким способом тоже можно проверить, скрипит ли у нас нижняя шаровая опора.
Значит, сразу вам скажу, скрип это не показатель того, что требуется замена с нижней шаровой опорой. Вообще идеальный вариант, можно, как я уже говорил, зашприцевать туда литола и продолжать ездить дальше. Верхние шаровые опоры у нас стандартно не шприцуются. Кулибины ставят, бывает, вверх масленки, но сразу я вам скажу конструктивно, верхняя шаровая опора сделана так, что не предназначена она для шприцевания. То есть, если даже мы поставим вверх масленку, нет у нас гарантии, что при шприцевании смазка у нас пройдет во все, так сказать, щели, обволокет полностью шар. Такого нету. Скорее всего, литол найдет одно прослабленное место, туда зайдет, очутится оно в конечном итоге в пыльнике. Но опять же, шар у нас полностью не смажется. То есть это, как говорится, как больному припарке. Но если у вас это получилось хорошо, если у вас даже получилось на какое-то время, или даже бывает и на долгое время, я сам так много раз ездил, не было возможности заменить опору, укол раз в неделю и продолжаем ездить. Люфта нету, ничего страшного. Бывает, верхние шаровые опоры, так, как говорится, сидят на инъекциях очень долгое время. Желательно, конечно, идеальный вариант заменить, но поездить можно и так, если нет люфта, еще раз говорю, если она не стучит. Нижнюю шаровую я вам уже рассказал. Вариант смазать ее лучше, чем верхней шаровой. Значит, бывает еще скрип появляется, когда это редко, но случаи бывают. Когда у нас проваливается стакан под пружиной верхней и скрипит сам кузов уже. В это время, насколько я знаю, пружина начинает туда потихоньку проваливаться, и у нас перекашивается подвеска. То есть, чтобы дойти до этого, до снятия пружины и осмотра визуального верхнего стакана, нам, конечно, легче перепроверить все эти узлы, которые я говорил. Если у нас ничего в этом деле не скрипит, то, конечно, надо уже разбирать, снимать пружину и осматривать. Бывает, скрип возникает в том месте. Значит, по скрипу вроде бы у нас все рассказал. Добавляйте, у кого что скрипит, кто чем лечил, уколами, таблетками, или же просто хорошим матерным словом. Подписываемся на канал, ставим лайки, дизлайки, делимся с друзьями видео, оставляем комментарии, подписываемся на группы ВКонтакте, в подписи к видео ссылочки будут. Всем пока, удачи на дорогах! Just because it's there.